Саранча мароккская. Новое бедствие ожидает не только Кыргызстан, да и всю Центральную Азию, весь мир – саранча. Такие громкие заголовки в СМИ появились после заявления Министерства сельского хозяйства о нашествии саранчи. Точнее, специалисты пока только предполагают, но страх огромный. Есть 22 единицы техники для борьбы с вредителями, также средства для химической обработки, ну и надежда, что нас все же избежит эта напасть. Пока на этом все. Что она из себя представляет, да? Что она не знает границ. Она может перелететь, мигрировать с одной страны в другую. Сейчас в нашем центральноазиатском регионе саранча сейчас уже встает на крыло. То есть она уже превращается во взрослую особь, то есть в имаго, и они могут лететь, мигрировать. В день они могут лететь где-то, наша именно центральноазиатская саранча могут лететь до 10-15 километров, а за общий сезон, за свою жизнь он может перелететь до 300 километров. Мы уже технику подготовили, мы подготовили для них и ГСМ, и инсектициды, то есть препараты против саранчевых. Примерно раскидали всю картину в ведомстве и сообщили, что насекомые скоро могут навредить 120 тысяч гектарам земли. Если раньше южные районы считались историческими ареалами распространения саранчи, то в этом году в список входит и север, а именно Нарынская область. Сейчас все фермеры держат руку на пульсе, ведь вторжение саранчи угрожает сельскому хозяйству, а значит экономике, социальной жизни, а также продовольственной безопасности страны. Она пожирает всю растительность на своем пути, уничтожает посевы, урожай, сады, не оставляя ничего после себя. Считается, что экономический вред наносит 5 массовых видов. Я их сейчас назову. Это азиатская саранча или мигрирующая саранча. Это итальянский прус, крестовая кобылка, марокканская саранча и сибирская кобылка. В Киргизии прилеты шестоцерки отмечались неоднократно, но давно. И последнее катастрофическое происшествие, когда аж солнце закрывает стая саранчи, наблюдалось в конце 20-х годов. Это можно посмотреть в литературе, когда точно. Тогда даже в Казахстане, в районе между Джамбулом и Мерке, там даже был голод из-за того, что вся степь была съедена, и падеж скота наблюдался, и лошади нечего было есть. Ученых пугает сложившаяся ситуация в мире, ведь наблюдается массовое распространение его в соседних странах – Туркменистан, Узбекистан, Таджикистан, Афганистан. А значит, вполне вероятно ее миграция на территорию нашей страны, считают они. Есть опасения, что грядущей зимой вполне возможна нехватка продовольствия. В принципе, правительство об этом знает и даже готовится, но ученые не поддерживают их план работы. Кроме огромной растраты госбюджета на всякие химические обработки, ничего полезного, а главное безопасного специалисты не делают. Более того, нужно вести совместную работу с соседними государствами, заключил он. И таджикские коллеги присылали мне очень такие беспокоящие кадры, что когда пересекает границу афганско-таджикскую границу, пересекает какая стая и часть ее садится, для того, чтобы освободить дорогу, приходится использовать бульдозеры. Всякая химия, в конце концов, это корректирующие мероприятия, которые неизбежно потребуют затрат на следующий год. Поэтому, конечно, химией лучше не увлекаться. Как этого избежать? Наверное, раз мы живем на одной планете с такими видами, этого будет трудно избежать. В нашей республике насчитывается около 100 видов таких вредителей, но экономический вред наносят 5 видов из этого списка. Саранча, которая сейчас распространяется в соседних странах, перелетная, марокканская. Пожалуй, это самый опасный из видов, говорят ученые. Тем временем фермеры, активисты в боязни за свой урожай, пастбища просят правительства по рекомендациям ученых уже сейчас начать борьбу с вредителями.
Это угроза после пандемии, и даже ущерба будет в миллионы больше. Правительство уже заранее должно изучать те места, где ожидается нашествие. Но несколько лет назад была такая ситуация, а значит, никто не застрахован. Если фермеры понесут убытки, это угроза всей республике, экономике, и в конце концов настанет голод. Это опасно. Понятно, что и у соседей наблюдается распространение. Придет и к нам. Уже вот на данном этапе наши должны вести беседу с другими государствами и заранее обойти как-то ситуацию хотя бы с меньшей угрозой. А что в мире? Например, Пакистан еще в начале февраля объявил чрезвычайное положение, когда саранча опустошила поля и сады. А вот в ЮАР с вредителями на виноградниках борются утки. Фермеры считают, что это самый экологически чистый способ. Однако это удовольствие не из дешевых. К счастью, у нас погодно-климатические условия еще в апреле и мае были крайне неблагоприятными для развития саранчи. Это привело к массовой гибели личинок саранчевых. Однако с наступлением жаркой погоды ожидаются от рождения и распространения вредителя. Элиза Балбакова, Калыбек Абдумамутов, Нью ТВ.